насколько клеточные технологии могут помочь пациентам сохранить жизнь и избежать пересадки органов. Да, вот это тоже уникальная такая возможность клеточной технологии быть альтернативой э, органной трансплантации. Особенно мы говорим о таких серьезных нарушениях функции сердца, как дилетационная кардиопатия. Это степень сердечной недостаточности. То есть сердце не, вы, не выполняет свою функцию насоса. Причины этой дилетации может быть много. Дилетационных кардиопатий может быть много. Это может быть инфекции вирусные, это миокардит, так называемые. Иногда сейчас говорят о, варианте дилетационной кардиопатии, как ишемическая кардиопатия, когда за счет ишемической болезни сердца часть миокарда погибает, и сердце плохо сокращается. Так вот, введение основных клеток позволяет существенно улучшить микроциркуляцию мышцы сердца, доставку кислорода, кардиомиоцитом, которые там живые живы еще в сердечном месте. И за счет этого улучшится гриппную способность миокарда. Сердце работает более эффективно как насос, и таким образом э, необходимость в пересадке сердца, трансплантации э, сердца исчезает. У нас уже есть опыт в лечении очень тяжелых пациентов с низкой фракцией выброса сердца, когда фракция сердца у нас была, это самый тяжелый пациент 14, это Да, цифра действительно Не просто да. уникальная, да. Есть. То есть для врачей, я думаю, что цифра 14, фракция выброса, говорит о многом. Я хочу на этом все-таки остановиться, поскольку можете все-таки озвучить, какие результаты у данного конкретного пациента? Это пациент молодой, был мальчик, у него была дилетационная кардиопатия, мы его наблюдали три года, к сожалению, сейчас мы не можем четко сказать о Луганске, его результате наблюдения, но мы увидели после первого введения клеток, мы делали три инъекции с интервалом в год, у него с 14 фракций возросла до 24, а потом до 37-40%. То есть это стабильная фракция, многие люди да, то есть это... при норме 56, 56 да, если 60, мы считаем, да, да, вот такая грань нормы, то есть мы говорим о том, что фактически вам удалось с 14 да. поднять фракцию выброса да, да, до 40. 40. До 40 да. да, то есть это просто такой уникальный результат, я бы его таким образом озвучил, и уверен, что данный случай вошел в клинические описания и вызывает определенные вопросы у многих специалистов по всему миру.